Всем привет, Жар Стафары, прораб нелепка на сайте, веду репортаж нашего объекта. Здесь мы уже установили двери. Посмотрите, какой у нас здесь особый дизайн. Белая дверь, белый интерьер и черные ручки. По-другому не бывает, мы должны все выделить. Вот, теперь у нас собирают здесь мебель. Особенно яркая синяя плитка выделяет тут мебель. Сейчас мы ее соберем и увидим. Вот здесь у нас будет стоять красивая ванна. Здесь у нас душевая кабина красивая будет стоять. Душевой поддон закрыт.